Добрый вечер. Вы смотрите программу «Общество Украины». В среду сотни украинских ученых митинговали под кабинетом министра Украины, что вывело отечественную элиту отечественных ученых на улице и каково нынешнее состояние украинской науки. Об этом поговорим с самими учеными. Сегодня у нас в гостях вице-президент Национальной академии наук Украины Сергей Пирожков. Добрый вечер, спасибо, что пришли. Добрый вечер. И э, социолог, э, заведующим, э, заведующий отделом э, социальной психологии Института социологии Национальной же Академии наук Украины Елена Злобина. Здравствуйте, а также спасибо, что пришли. Ну, довольно редко у нас бывает, что ученые выходят на улицы. Вот что-то такое должно очень экстраординарное случиться, чтобы вот, э, настолько много ученых с разных... Э, э, академии, да, вышли на улицы в едином порыве. Вот что случилось? Что же так припекло? Пожалуйста, Сергей. Так. Действительно, это такой уникальный был случай, эксклюзивный, потому что та ситуация, которая сегодня сложилась с наукой и мотивом главным, который побудил ученых выйти на улицу, послужил проект закона о бюджете на 2016 год. И именно его 30-я статья, которая возбудила не только ученых Национальной академии наук, но и всех отраслевых академий наук, в которой говорилось о том, что эти академии объединяются с Национальной академией, а Национальная академия лишается... Право самостоятельного распорядителя бюджетных кош э, средств и переходит под управление Министерства образования и науки. И это кроме того, начался процесс существенного сокращения бюджета по сравнению с нынешним годом в проекте на следующий год, и это просто свидетельство того, что действительно наука, по сути, лишается прав, средств к существованию. И, по сути, это и побудило, послужило главным мотив, главным побудительным мотивом к выходу публичной демонстрации перед Кабинетом министра Украины. Может, что-то добавите от себя? Ну, будет успешна эта акция, как Вы считаете? Ну посмотрим, результаты увидим в бюджете. Но я вот как раз хотела бы о бюджете кое-что добавить. Мы же в Европейский Союз движемся, да. И хочу сказать, что в Европейском Союзе вот как раз содействие науке и инновации является приоритетом Европейского Союза, как показатель того, что Европа продвигается к обществу становлению общества экономики, основанной на знании. Теперь давайте посмотрим, сколько денег. 80 миллиардов евро на ближайшие 7 лет, на 30% увеличение по сравнению с тем, что было предыдущие 7 лет. А теперь посмотрим на что. А вот для того, чтобы на что Европейский Союз специально заказал исследование социологическое, я просил всех жителей Евросоюза 28 стран, на что, как они считают, необходимо направить это финансирование на науку и инновации. Вот я думаю, что нашему-то как раз по кабинету министров по этому примеру тоже нужно было бы подумать, вот что обществу нужна ли обществу нашему наука, вот, потому что так просто ее ликвидировать, конечно, можно, но надо вспомнить, когда и, и даже можно сказать, что сейчас тяжелые времена и война, но надо вспомнить восемнадцатый год, когда была война и академию создали. К сожалению, вот даже тогда это считалось какой-то необходимой частью развития общества. Вот если все-таки э, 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 эта инициатива кабинета министров будет э, ну, проголосована, как у нас часто это бывает, то есть общественность говорит одно, а решения принимаются другие. Но ну, вот к чему это может привести? Ну это приведет к существенному сокращению бюджетных средств. Это значит приведет к сокращению численности сотрудников научно-исследовательских институтов. И, по сути, это вынудит особенно молодых ученых искать место работы себе в других странах. И, по сути, это будет деградация научного потенциала Украины. И, а всегда, когда начинается деградация... Мозгов, умов, то это приводит к конечном итоге и к государственной деградации. Вы что Ну, я хочу сказать, что вот у нас есть социологические данные, которые показывают, что в обществе, как, хотя как, как бы где бюджет и где общество, и, и существует довольно прямая связь между финансированием на науку и оценкой развития самой науки и ее перспектив. Вот, значит, если мы берем начало 2000-х годов, там максимальный в 2003 году был даже небольшой подъем, а 1,35% валового национального продукта выделялось на науку. И тогда значит, население считало, что вообще-то есть перспектива улучшения состояния науки в нашем обществе почти 30%. Значит, в этом году по проекту у нас 0,5%. В этом году считают, что можно ожидать улучшения, только 18%. То есть очевидно, что как бы и, и точно так же растет, также пропорционально растет оценка населения, состояние науки как плохого. Чем меньше финансирования, тем меньше отдачи, к сожалению. И ожидание... Вот я приведу один пример. Вот здесь мы в студии, да, и все нас смотрят, но как-то забывается о том, что у всего есть автор. Вот помните Фарадея, да, со школьных скамьи еще. Когда Фарадей показывал свои опыты электрические, то премьер-министр Гладстоун спросил, а как от этого польза? И Фарадей сказал, что пока не знаю, но точно будете собирать с этого налоги. Mm -hmm. Вот э -э постановка такая современная, что дайте нам пользу. Вот сегодня, и тогда мы оставим вас жить, она не совсем как бы, потому что на самом деле э, развитие общества без науки вряд ли можно представить. Вот, и поэтому да, польза будет, но чем меньше будут вкладывать в науку, тем меньше отдачи она отдаст. Она не умрет, mm -hmm. на самом деле. Но она будет вести такое прозябающее существование надолго. Mm -hmm. И мы потеряем молодежь. Вот это действительно грустно. А кто вот вообще проталкивает такое непопулярное решение? В целом единодушен единодушен наш кабинет министром войны, кто вообще враг науки у нас номер один? Ученый. Дело в том, что инициатором этого подхода, по сути, выступил на Министерство финансов. Потому что Министерство финансов оно считает, что наука не приносит никакой прибыли, а только является поглотителем бюджетных средств, расходов. И поэтому науку надо как можно знач... серьезнее и в больших масштабах сокращать, чтобы не было большой нагрузки на бюджет. Я хотел вот Тому, что моя коллега рассказала, добавить еще один пример. В мировом экономическом пространстве и в мире вообще есть уже обобщение влияния размеров финансирования науку на воловой внутренний продукт, от волового внутреннего продукта и влияние на те или иные функции. Так вот, если финансирование науки меньше 0,4% от валового внутреннего продукта, то наука в этом случае может выполнять только социально-гуманитарную функцию. То есть какие-то проводить исследования в основном гуманитарного характера, которые совершенно не влияет на экономическое и техническое развитие. Если процент финансирования находится в пределах 0,4-0,9% от полового внутреннего продукта, то в лучшем случае приобретаются новые знания. А если более 0,9%, то тогда наука оказывает существенное влияние на научно-технический прогресс и экономическое развитие. Мы хотим построить современную экономику, инновационную, связанную, основанную на конкурентной способности для наших соседей, для всего мира. И сегодня, вот в 2015 году, процент финансирования научных исследований в Украине составляет 0,3%. А вот его в будущем бюджете... А в будущем ожидается по тем проектом, который сегодня предложило Министерство финансов, еще сократить эту общую цифру примерно от 30 до 50 процентов. То есть даже социально-гуманитарную функцию не сможет? Ну, да. То есть, по сути, это идет прямое такое уничтожение научного потенциала. А у нас, вот мы сейчас говорим про это правительство, но у нас вот было много правительств. У нас всегда вообще так вот было по остаточному принципу наука? Или, может быть, при каких-то правительствах вы все-таки понимали? К сожалению, в последние годы тенденция была на снижение, но были времена, когда и финансирование было около 0,9%. Uh -huh. А вообще, надо отметить, что в законе о науке и научно-технической деятельности проц... процент Записан 1,7%. Это которого... проц... который... закон, который только был недавно принят. Это было и в прошлом законе, и в тех поправках, которые приняты были вот 26 ноября. Угу. То есть закон у нас фактически не... не выполнялся. Закон не выполнялся, но последовательно переписывался этот процент. Я хочу для сравнения сказать, что в наиболее развитых странах, которые являются экономически развитыми. По сути, финансирование составляет в проценте от ВВП от 2 до 3, а в Израиле до 4 процентов ВВП. На первом месте Израиль, потом скандинавские страны, Швеция, Норвегия, Соединенные Штаты. Ну, даже Россия значительно уделяет больше внимания финансированию науки, чем Украина. Но в отличие от наших власть придержащих, вот опять же по данным Института социологии, на вопрос, возможно ли развитие государства и экономики без развития отечественной науки, ну, большинство говорит, что невозможно. 63% целых это понимают. А вообще, как власти это доносите, эти цифры? Ну, конечно, цифры власти известны. Но ну, власть, видимо, <связать> считают, что она разбирается, она лучше знает, что нужно народу, я бы так сказала. Там 63% считают, что невозможно, еще 15% считают, что возможно только в некоторых областях. 8 -8 в науки, 8 -8 а в других, лишь... да. И только 8% считают, что это возможно в принципе. Ну, очевидно, что как бы... Ну, я хочу сказать, что власть вообще как-то не совсем понимает значение и роль, что ли, науки, хотя это тоже странно, ибо все это довольно образованные люди. Наш премьер тоже кандидат наук. Вот. Ну, я вот приведу такой пример. Вот вы вспомнили о данных. Был у нас задан вопрос. По вашему мнению, чьи рекомендации в первую очередь должны стать для власти главными, при развитии программы, при значит, создании программы развития Украины. Что мы видим? Ну, политики и государственные деятели, которые считают, наверное, что они главные, их мнение считает население считает, что их мнение главное 20% населения. Бизнес отмечают 24%, зарубежных экспертов 24%. Гражданские организации 19% отечественные ученые 36 это То есть это цифра, да, по сравнению со всеми остальными значимо выше, больше, чем на 12 она выше, как бы. То есть население это в принципе согласно и видит, что без науки развития экономики невозможно. Рекомендации вообще-то хорошо было бы э, учитывать наших отечественных ученых и даже на вопрос, если бы близкий человек решил стать ученым, одобрили ли вы этот выбор? 71 отвечает да, одобри. То есть на самом деле э, как бы восприятие населением важности, ценности научных знаний, но довольно очевидно и наше население, мне кажется, достаточно в этом плане. Я бы сказала, смотрит трезвее на развитие общества, нежели наша власть придержащая. Да, то есть запрос на науку есть со стороны да, населения. Со стороны общества. Да, и общества, а со стороны власти все делается так, что этот запрос практически реализовать. Ну... Вот Мягко говоря, пишутся невозможно. им какие-то аналитические записки, какие-то вот встречи с ними проводятся научного сообщества и власти. Они есть запрос от власти на это, хотя бы видимость? Я не знаю, есть ли запрос, но как бы ответ есть. Мы пишем, угу. мы пишем, конечно. И все а эти результат данные, противоположный. Да. Угу. То есть все эти данные доносятся учеными, честно доносятся до власти. Вот. Ну, видимо. А вот как вообще можно наладить коммуникации с ними или это уже с этим классом политическим невозможно? Как, как ученым донести свою важность для власти? Ну поддержки? вот один из способов донести свою власть это выйти под стены кабинета министров, что было продемонстрировано вчера. Это довольно такой радикальный шаг. Да, и тут инициаторами выступили профсоюзы академических институтов. Но интересно, что солидарны были не только Национальная академия наук, учреждения Национальной академии, но и всех отраслевых академий. Медицинской, аграрной, педагогической, правовых наук. По сути, это уже консолидировало ученый класс. Но Насколько это будет эффективно и услышано нашей властью, посмотрим, когда этот проект закона будет голосоваться в парламенте и какой будет результат. Uh -huh. А вот, ладно, ладно, правительство, вот вы сказали, что учен... к ученым все-таки общество более трезво относится. А вот насколько вообще доверяет ученым? Доверяет нашим? Uh, я могу сравнить с доверием правительства. Это будет очень Давайте хорошо. Сравним. Итак, данные вот этого года, репрезентативный опрос населения украинского. Доверяете ли вы ученым? Ответ ⁇ да, 51%, больше половины населения. Это вообще очень высокий процент. Uh -huh. Доверяете ли вы правительству? 17%. Не доверяете вы правительству? 53%. Uh -huh. Не доверяете ученым 14%. То есть мы видим как раз зеркальное отражение. Я, конечно, понимаю, правительству труднее доверие добиться от населения, чем ученым, но вот если все-таки ученым-то доверяют, может быть, и правительству надо нам доверять. Угу. Вот я бы хотела сказать, что если есть доверие общества, почему же нет доверия правительства, угу. к сожалению, нет? вот опять же, по вашим данным, украинцы, когда их попросили оценить состояние отечественной науки, они оценили как 5 из 10. Вот 10 это наивысший балл, 1 это ну, низший. Вот 5% то есть вот такое удовлетворительное. Вот как бы нам все-таки повысить эту оценку, как вы считаете? Все дело финансирования? Нет, ну, конечно, финансирование это основа развития науки, научных исследований. Но еще необходимо и реформирование. И, кстати, Академия наук сегодня активно предлагает варианты реформирования, стратегию реформирования науки и подготовлен новый проект устава Академии наук, который должен утвердить кабинет министров. И главное, в законе, новом законе науки и научно-технической деятельности по сути представлен стратегии, основные элементы этой стратегии реформирования. Например, в этом законе прописано создание научного совета, Высшего Совета, который должен возглавлять премьер-министр и входить в наиболее авторитетные ученые в стране. Кроме того, вводится ряд демократических норм, связанных с периодом пребывания на той или иной должности, руководящей в институтах и в руководстве президиума Академии. Кроме того, необходимо по сути, более творческую, создавать атмосферу в научных коллективах и уменьшить административное давление. Все это необходимо делать, но это не значит, что надо ликвидировать, а потом заново создавать. Академия наук через несколько лет, через три года будет отмечать свое столетие. Она была создана в ноябре 1918 года указом Гетмана Скоропадского. если на протяжении этих лет Академия наук продемонстрировала очень выдающиеся результаты в развитии и технического прогресса, и вообще в гуманитарном развитии, и вспомнить и вклад ученых в победу в Великой Отечественной войне, то все это, может быть, перечеркнуто тем, что Академия наук вообще перестанет развиваться как самостоятельная структура. А вот еще такой вопрос по престижности профессии ученого. Вот я знаю, у вас был вопрос в вашем исследовании, да. Вот насколько вообще сейчас общество видит ну, быть ученым? Насколько это <соспорядок> <вот> <соспорядок> заманчиво для <соспорядок> парасичного украинца? Теоретически заманчиво. Потому что даже когда мы спрашиваем, какой уровень образования вы хотите, чтобы получили ваши дети, то довольно высокий процент выбирает позицию кандидат наук. То есть для украинцев очень высока ценность знаний, ценность образования. Всегда так было, и так пока продолжает быть. Престиж, ученые всегда входят в десятку, в первую десятку. Сказать, что они это не физики и лирики советских времен, конечно, но никогда этот престиж не был особенно низким. Но мы как бы фиксируем тенденцию к его постепенному снижению, ибо просто молодой ученый не может прокормить семью. Вот как бы мы не уважали нашу профессию. И как бы мы ни говорили, я думаю, кстати, это один из, один из факторов, почему люди доверяют ученым. Мы бы ученые бедны, как церковные мыши. То есть они не крадут этого вот. имечево. Вот. Но с другой стороны, если у нас молодой талантливый человек получает такие, в общем-то, ну, очень маленькие деньги аспирантом полторы тысячи, по-моему, получает, если он приходит, то он много и он много лет идет к тому, чтобы что-то в науке сделать, то он фактически тогда должен отказаться от всего. Понимаете, вот в этом плане, конечно, мы не говорим, ученые нигде не являются богатыми людьми в мире. Mm. Это, это не путь к богатству, это путь к знаниям. Mm. Пока что наше общество относится к этому еще толерантно, хорошо, верит нам, доверяет. Но надолго ли? Посмотрим. К сожалению, если... Э, да, может быть, и некому уже будет доверять. доверять. Mm -hmm. Старые идут, а молодые не придут. Вот же в чем проблема, к сожалению. Ну, у нас буквально пара минут осталось. Э, вот очень часто, когда говорят о реформировании науки в Украине, вот э, к такому консолидированному опыту Западной Европы обращается, и что вот там, мол, наука не в научных институтах, а вот в университетах, вот там она все сосредоточена. Вот насколько она жизнеспособна для Украины? Ну, понимаете это, это, кстати, очень часто говорят противники Академии наук. Да. Такая тенденция существует, и те, кто побывал на Западе, в западных университетах, они считают, что академические институты, они себя и жили, они устарели, что это пережитки старых систем советского периода. Но дело в том, что Система на Западе, кроме университетских масштабов и научных лабораторий, которые при университетах, она других не знает форм научной деятельности. А в Академии наук, кроме как университета и высших учебных заведений, существовала Академия наук как целенаправленная система добывания новых знаний. И всегда, когда в трудные годы нашей истории, военные годы, годы террора и так далее, то все-таки наука существовала. И концентрировалась именно на тех направлениях, которые необходимы были для развития и поддержки государства. И это себя оправдывало. Вспомните, например, институт электросварки, который во время Второй мировой войны был эвакуирован на Урал, и танки, которые отец Бориса Евгеньевича Патона, <coughs> Евгений оскарович Патон, разработал новую технологию сварки брони, и это привело к производству новых танков Т-34, которые, по сути, совершили перелом в ходе Второй мировой войны. Поэтому говорить о том, что наука академически устарела, это неправильно. Академические институты, они наиболее находятся на передовых рубежах. Конечно, можно создавать лаборатории при университетах, но все-таки университеты в наших условиях заняты в основном учебным процессом подготовки молодых специалистов, бакалавров, магистров. А на научную деятельность в университетах в наших условиях довольно сложно. Для этого, от того, чтобы наука развивалась в университетах, надо изменить систему образования в самих университетах. А при той нагрузке, которая сегодня есть в университетах, проводить эффективные научные исследования физически невозможно. И это говорит о том, что Академия наук является сегодня более передовой формой развития и проведения научных исследований. Ну, и напоследок, вот очень коротко, как вы считаете, все-таки проголосуют вот эти поправки, этот, проект закона? Нет, о я бюджете? думаю, что нет. Тридцатую поправку, то, я думаю, точно нет. А вот относительно денег, я думаю, что да. Просто это как бы и технологически плохо и неправильно, потому что Министерство финансов своим проектом бюджета не может решать такие mm -hmm. вещи. Я думаю, что 30-й поправки не будет, а по финансированию будем выходить дальше uh -huh. под кабинет министров, ну, что делать. Ну что ж, будем надеяться, что все-таки здравый ум возобладает и наше правительство прислушается к общественности, тем более к общественности с учеными степенями. Я благодарю наших гостей, вице-президента Национальной Академии Наук Украины Сергея Пирожкова, спасибо за ваши ответы, и представителя Института социологии, доктора социологических наук Елену Злобину. Спасибо также, что пришли и рассказали нам о науке в Украине. Ну и прощаюсь с вами до следующего четверга. Спасибо, что были с нами.